Всем доброго утра. Утро началось от Hyundai. Что это у нас? Hyundai Accent. Приехал чувак, говорит, что-то там с правой стороны чуть-чуть. Подожди, Сань, я видео снимаю. Чуть-чуть сгремит, говорит. Подняли. Во. Аж оттуда видно насквозь под капот, блин. Офигеть просто. Тут ни опорок нет, ничего. Отправили ему за запчастями. Посмотрим, что сзади творится. Как она ездит. Хорошо, что стойка под капот не вылез, блин.